Ну вот и приобрела я все-таки попробовать вот на этом сайте «Мир удивительных вещей». Вот такую вот картину. Вот такую. Сейчас буду распаковывать. Здесь вот написано: электропрогреватель настенный, домашний очаг, камин. Не накрывать. Вот я его отрезала. Вот с этой стороны вот такая, а с этой стороны вот такой рисуночек. Сейчас я его повешу на стену. Вот так я его повесила. Включила в розетку. Ой! И он мгновенно начинает греться. Горячий такой. Сразу везде. Так что время вот в 16:40 я его включила. Посмотрим. Вот уже вот на таком расстоянии чувствуется тепло. Вот здесь вот так вот. Ну, то есть там непонятно, вот. Чувствуется тепло. Так что вот такое вот приобретение. Картины. Камин настенный. Посмотрим. Вот сейчас пока 21,5 градус. Вот я его включила.